посвящается летчику космонавту СССР, дважды герою Советского Союза Леониду Кизину. Звезды. Леонид Кизин мальчишка с детства с книгами дружил. За четыре километра в школу он пешком ходил. Русские любимые он сказки, Пушкина боготворил. Откровенный был с друзьями, никого не подводил. Рассудительный, спокойный, с каждым младенью он умел. Коренастый, крепкий телом, не по возрасту был смел. Край родной Краснолиманский, Леня с детства полюбил, А особенно всем сердце сказочный зеленый клип. На каникулах мальчишка шел на северский Донец, Порывачить выходные брал с собой его отец. А не ловили, великана два вершка, И в ночное небо глядя, Леня грелся у костра. Смотрел турник он с братом, чтоб тянуться к звездам вы. После этого активно тренировки начались. И уже седьмого класса Леонид стал понимать, что летать, конечно, надо, точнее науки знать. На отлично он учился, в спорте тоже первым был, помогал родным по дому, в шахматы любил играть. В детство, детства юность в них промчались, словно стая голубей. Выпускной прощальный вечер, в жизни множество путей. Вот вокзал Краснолиманский, до мечты рукой подать. Едет Леонид Чернигов, летчиком военным стать. А Черников – древний, сильный, славный город областной. И Кизима Леонида покорил их красотой. Покорил и летным полем, истребителями миг. Здесь в военном деле скоро Леонид высот достиг. Так прошли четыре года, растворились, словно сон. Для дальнейшей службы летной был закон направлен. Лейтенант Кизим явился в часть АПИ. Сусим бы ему вручили, чтобы небо покорить. Сверху все Кизиму видно на, лету, на надежном сусембе. То свечой вздымает в небо, то стрелой летит в пике. Так прошло еще два года. Издала приказ Москва о принятии Кизима в 1-й ЦПК. Подготовкой к космонавту занимался много лет. Ведь не так-то просто человеку долететь. Так работать приходилось по 14 часов. И сверхсложные задачи выполнять без лишних слов. Наступил 80-й до Кизима славный год ноября 27-го был отправлен он в полет. Стал он звездным командиром на борту «Союз Т-3». Космонавт Краснолиманский дотянулся до мечты. Вот уже и на орбите наш герой и экипаж. А внизу земля родная, голубая, а как мираж. Вот и станция в пространстве. Долго не пришлось искать. Надо с ней соединиться, стыковаться, так сказать. Через сутки стыковали «Союз Т» и «Союз 6». Стали комплексом научным, именуемым «Правом». 12 соток испытаний корабля, завершён для всех успешных космонавтов ждет Подполковнику Кизиму орден Ленина вручён. Золотой звездой героя также был он награждён. И высокие награды ценным всяким ухвачал. По такой великой славе на землях и не мечтал. Ликовал донбасту бедно, праздновал Красный Лиман. Приходили телеграммы, молнии из разных стран. Месяцы и дни летали, марк справа вступил свои. На перроне ждут Кизима с хлебом, солью и земляки. Но сына, мать с сын, отцом встречают, всех родных не сосчитать. Звонкий голос раздается, едет и столбик кричат. Все приветствуют героя, и сюрприз Кизима ждал. Он почетным гражданином Красного Лимана стал. А за встречей и расставание наступило, как всегда. До свидания, края Дима, и я вернусь с сюда. Но вернуться не придется, хоть и очень он хотел, ведь его зарудался из воды, как и Дима много дел. А он чьей тренировки не поманит и зовет жизнь такая, э, такая космонавтом, звездам совершать полет. И спустя четыре года, это было в феврале, в космос вновь Кизин собрался на новейшем корабле. Командиром он назначен, с ним очков и соловьев, чтобы выполнить задачу, каждый подвигу готов. Был февральский день морозный и колючий ветер дул. Байконур, как будто замер, вдруг раздался сильный гул. Ирван, рванулась вниз ракета, притяжение разорвал, и понес ней нее конкурс родина людского склада. Экипаж на начал, и основная задача всем на орбите стыковаться с аппаратом «Салют-7». Это станция такая, среди космических морей, где хранятся все запасы межпланетных кораблей. Аппараты стыковались, «Союз-10», «Салют-7», мощный комплекс орбитальный, не сравнить его ни с чем. И пошел отсчет на время, экипаж работает год, Продолжительность полета новый мировой рекорд. И шестерацкий зем в полете за борт смело выходил. Двадцать три часа почти что в космосе открытом был, Космос тайны открывает, и работа там кипит, И корабль международный к станции уже летит, где в составе экипажа был индийский гражданин, и советские пилоты Мариков стрекалов с ним, Подрудились на орбите, выполнил объем работ. Экипаж международный завершает свой полет. А в июле стыковался новый прибывший в Союз. Подключился он к работе и доставил важный урок. Экипаж явился смелым, чтобы изведать звезды мир. Бог, советская Светлана, Дженни Бейков, командир. Дженни Бейков с экипажа делал все до мелочи и вернулся вновь на землю ровно через 10 минут. Но остался на орбите весь призимая экипаж. Восемь месяцев в полете. Он земляк, кем-то. И пора домой вернуться, что на вас И не забыть во время кола девушка аж на в вкус. И не забыть и мать родную, и не забыть жену и детей. Космонавты тоже нам рядом будет с ней своей. вами. в космонавты, сыновья родной земли. Встретила страна героя, этих чувств не передать. Так встречать лишь только может сыновей родная мать. Космонавту Леониду орден Ленина ключом, Золотой звездой героя украшает грудки зима, золотые две звезды. Так с тех пор красный маг в парке его стоит. И о подвигах зима слава под землей летит. Незаметно в не проходит и вращается земля. Оставляет прочь Ирина на листах колотаря. новый им поручено вдвоем, стартовали космонавты Их из известные имена. Орбитальный перемазок он ждет от них теперь страна. Серебро в лице от зеленки, в на орбите с комплексом с названием «Мир». Там задач было немало, поработать было с чем, а затем растековавшись взяли курс на совет все. Но и тут не задержались, знал, что делать командир. Скоро вновь они вернулись на известный комплекс «Мир». Королев мечтал когда-то на орбитах стартовать. Кораблями из орбитальных новые решили брать. Так впервые в мире сделали необычные перелеты. Превращается планета, родина героев ждет. В реки день светило солнце, птицы радовались слух, приземлились космонавты, степь до степи лежит вокруг. Заболет межобитальный и вновь кисень был награжден. Третий раз наш герой, один день на Наш герой, один из них, он не был в в в в своей. Больше всех был на орбите 370 лет дней. Ждет полковника Кизима, новый жизненный поворот в Академию Генштаба, поступила через год. В военные науки неустанно изучал достиг больших успехов генералом скоро стал. В Министерстве обороны на различных должностях генерал служил достойно в стратегических войсках. И космическую службу генерал не знал, потому и космонавтов очень много воспитал. Детишки, очень молодцы, хорошо. хочу особо отметить одного мальчика. Я знаю, что этот мальчик будет генералом. Обязательно, если меня послушает, он будет генералом, если пойдет по военной, по военной дороге. Этого мальчика зовут, как тебя зовут? Вася. Вася, да? Вася, ты будешь генералом обязательно. Понял? Вы Ты школу, где военную, училище, где будешь генералом. Причем для этого есть? Остранка, голос, Вася и вижу тебе такое вот стендерию. Будьте лучше. Молодец. Спасибо да. большое, Николай Иванович.